И чем вам предыдущий замок не нравился? Накачаю мяч и заодно посмотрю, что может понадобиться на море. В ружье не хватает пружины, придется починить. Эта пружина слишком большая. Эта пружина отлично подходит для ружья, но она к тачке прикручена. Хороший шуруповерт, только насадки не хватает. Гарпун затупился, надо заточить. Пружина слишком растянута, надо ее немного сжать. Не умею так делать. Не получится.
Без шланга не получится. Опять перекачала. Ты что? Я ведь упаду. Сначала закрой яму. Не лезет. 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 Отлично. Слишком высоко. Найди что-нибудь, на что можно залезть. Хорошие сапоги, резиновые. Не будет держаться. Надо еще выше залезть. Надо еще выше залезть. Надо еще выше залезть. Надо найти манометр. Мяч в норме. Теперь проверим матрас. Матрас-то дырявый.